Принцип работы у него следующий. Эта часть устанавливается к вам на напольное покрытие. Если у вас теплый пол, либо какие-то коммуникации, чтобы не сверлиться, вы можете на двусторонний скотч, либо на жидкие гвозди его зафиксировать. И эта часть врезается в полотно. И когда вы дверь закрываете, полотно встречается, и все. И таким образом останавливается. Дверь дальше не уйдет за счет вот этого бортика. И, соответственно, так это все работает.